Знаете, у некоторых людей бывают дурацкие привычки, которые бесят. Как у Берни. Берни любил жевать жвачку. Нет, не жевать. Чпокать. Однажды я вернулась домой в ужасном настроении, и мне так хотелось, чтобы меня утешили. А мой Берни валялся на диване, пил пиво и жевал. Нет, не жевал. Чпокал. И я сказала ему: чпокнешь еще раз свою жвачку. Он не расслышал. Тогда я сняла со стены дробовик и сделала 2 предупредительных выстрела. Но прямо ему в башку.